Как жаль, я не умею рисовать, но мне не сохранить на память осень, и в красках осеннего создать лежал тёплый плюс, и небо просит. Я улыбаюсь дядинам листву, распахнутом плаще, иду по парку, всем сердцем понимаю позову, но не умею рисовать, как жалко. И страшно мне, закончится вот-вот волшебная, хмельная сказка эта. Наступит дождь, и слякоть, и уйдет мое хмельное чудо в бабье лето. Какая тишина, какой покой, как воздух свеж и солнце ед, свет не ярок, моя душа наполнена. Всего доброго, и каждый свет печальный. Каждый день получает этот подарок. Девочки, уже готовы.